Опять еду, и вот опять туман. Вот. Но на улице минус 9. Так что земля горячая, воздух холодный. Вот тебе и туман. Хотел посмотреть, что за машина выгорела. Не китаец ли? Прям в ноль. Надеюсь, все спаслись. Диски, ну, да, китаец. Да, китаец. Видишь, как он быстро выгорел, а? Обычно машина выгорает за 5 минут в ноль. Обычно. Это здесь подушка была. Да, китаец. Смотри, она это... Вообще, как она так вспыхнула? Интересно, у него газ. Вообще все. Запаска не сгорела. Запаска осталась. Новая запаска. Посмотри, у него газ стоял. Но тут видно не будет. Ну ладно, поеду. Вот так вот китайцы. Новые машины. Это новая машина. Не знаю какая. Ну, кто это? Вот так на вид знает, что за машина. Узнает. Напишет. Вот так вот. Ну его нафиг, этих китайцев. Там газа не было. Поехал я дальше. Ехал. Думаю, блин. Наверное, коняшек больше не будет на кладбище. Также они пасутся на кладбище. Едят травушку. Сейчас подойду к ним. Посмотрю. Здесь они вот где корейская. Вот здесь корейцы. Одни корейцы практически. Ну, я вас ничего не сделаю. Что это? Хозяин виноват, не вы. Да нет. Здесь же также пасутся. Хотя за кладбищем там столько сена, столько всего. Ну, а их на кладбище. Коняшки не виноваты, это всем понятно. Коняшки-то животные. Это люди. Скоро этот участок тоже, наверное. Так, пойду там поснимаю. Я думаю, хозяин увидит это видео, поймет. Перестанет откармливать на кладбище коней. Потом мясо продавать. Это же трава несъедобная. Царствие небесное, Виктор Николаевич. Да лети уже отсюда, не надо каркать. Тоже 5 августа 65 года крест такой большой, красивый сделали. Рожков Александр Геннадьевич, 65-25. Царствие небесное. Вот так вот. Свежие могилки. Я показывал уже Гафарову Марию. Она 89-го года, 25-го упокоилась. Гафарова Мария Леонидовна. Ее фотографии сейчас чуть-чуть протру. Красивая была. Царствие небесное. Лагутина Людмила Ивановна, 64-25. 28 марта упокоилась. Молодцы, посадили много цветочков.
Могла бы еще жить, но что-то не так пошло. Стрельникова Анна Андреевна, 31-20. Еще бы 11 лет. Миловзоров Игорь Анатольевич, 32-25. 7 лет пожил бы и было бы 100. В 93 упокоился. Царствие небесное, Игорь Анатольевич. Он рядом с Лидией Николаевной лежит Грачевой. 37-20. Супруга его. Еще 25 лет, 5 лет, то есть пожил. Здесь слева от них Бобровский Сергей Андреевич. Вообще 92-го года. 20-го упокоился. Всего 28 лет пожил. Царствие небесное. Не выразить словами все скорби и печали. В сердцах и в памяти всегда ты с нами. Царствие небесное, Сергей. Литвиненко Мария, 35-24. Царствие небесное. Это Астана, новое кладбище. Я здесь где-то ее снимал уже. Да, я везде снимал. Но очень много людей уходит. Морозова Альбина Анатольевна, 58-го года она, 2020-го упокоилась. Ух ты ж, цепляется прям за ноги. Конухов Сергей Викторович, 69-го года, 20-го упокоился. Я-то вообще приехал, думал, он здесь ночует, потому что я ему написал, он не отвечает. И когда он не отвечает, значит, мне надо на кладбище. Как миссия спасать его, что ли. Павлов Владимир, 79-го года, 20-го упокоился. Памятничек поставили. А он не отвечает, молодец. И на кладбище его нет. Еще раз подойду к детишкам. Здесь детишки. 3 раза уже здесь был, навещал их. Еще раз подойду. Здесь посадили, молодцы. Куванников Арсен Николаевич, 25-25. Родной, любимый наш сыночек, спи с миром, светлый ангелочек. Храним тебя в своих сердцах. Будь счастлив там на небесах. Игрушечки все. Я думаю, они все видят. Маленькие могилочки такие. Даже заказывать, да, вот. Например, если бы у меня агентство было, я бы, наверное, бесплатно делал бы для детей. Потому что, ну а как? Грязновский Владислав, 25-го упокоился. Маленький же. Не так уж и много надо затрат. Столяренко Роман, 25-25. Да, уже свежие могилки здесь. Шамшурина Афина, 25-го упокоилась. Вот этих могилочек не было.
Кто? Сургаев Адам, 24-24. Помню, когда приезжал здесь, Сергей был, Леденев. Царствие ему небесное. Ну и вот немножечко могилок, а сейчас все больше и больше. Максименко Авель, 25-25. Не все деревья да приживаются. Есть детишки, которые под крестиками просто. Наверное, сразу вот так вот ухожу от детей, потому что ушедших, когда у детишек находишься, оно как-то это не по себе. Да у всех не по себе. Что говорить. Заросло все у вас. Денис Дмитриевич, 74-20. Тоже молодой. Че он там 46 лет пожил? Клименко Денис. Вообще мало пожил. Здесь вот улетело. Никифорова Лидия и Никифоров Юрий. Юрий 20-го ушел, а Лидия Никифорова 22-го. Оба. Сделаю ровненько, чтобы все было четко. Так вот. Теперь пусть так и будет. Царствие небесное. Как заросло. Стародубово РИ 6120. Да, трава растет. Со святыми упокой, Христе, души раб твоих. Пешков Владимир, 58-20. Шишнев Алексей, 38-20. Цветочек упали. Савицкая Тамара, 46-20. На камушке не видно, на сером. Ой, как чистенько. Молодцы. Здесь бы все солью посыпать. Резнякова Таисия Михайловна. 40-го года она. 2020-го упокоилась. 80 лет. Красивая женщина была. Еремин Николай Иванович, 39-20. «81 год пожил». Здесь вот красивая девушка. Чижик Александра Михайловна, 01-20. 19 лет всего пожила. Арлекино написано. Арлекино, скорее всего, это ее никнейм где-то был. Может быть. Может и нет. Ошибаюсь. Извиняюсь. Ли Алексей Владимирович, 56-20. Царствие небесное.
Потом поеду туда, может он сейчас придет туда. Сейчас чуть-чуть потеплело, наверное, +1 или 0. Потому что, ну, не так холодно, как было в 6 утра. Открыто у вас. Балдырихин Виктор Иванович, 56-25. 2 апреля упокоился. А для тех, кто пишет комментарии, зачем он снимает, затем, чтобы родственники посмотрели, которые уехали далеко и не могут сюда приехать. Балдырихина Галина Анатольевна, 61-21. 60 лет пожила, мало. Вот. Для родственников. Это же в принципе понятно, зачем. Еще бывает так пишут с укусом таким маленьким. Зачем это писать? Просто можно на другой канал перейти и все, и там строчить. Лешевич Владимир Васильевич, 74-21, молодой, он красивый был. Может, Лешевич. У него заросло все. Ну, придут, почистят. Если женщина улыбается. Шоенбаева Валентина, 51-21. Не особо видно, но вот так если увеличить силуэт, будет виден. Как заросло здесь. Кто здесь покоится? Исабеков Сергей, 86-21. Серикович. Так, а здесь кого-то похоронили недавно. 33-го года. 21 июля упокоился 25-го года. Хлынов Николай Васильевич. Царствие вам небесное. Только недавно упокоился. В июле. Пару месяцев. Хлынова Валентина Ивановна, 21-го упокоилась. А через 4 года супруг ушел. Вот этих серых камушках, ну и темных камушках, вот так, такая печать плохо смотрится. Здесь красивая женщина, 57-21, Бауэр, фамилия девичья ее Иванова, Наталья Владимировна. Ты нам, мама, отдала свое тепло. Верим, что душе твоей спокойно и светло. Царствие вам небесное. Сделаю фотографию. Царствие вам небесное. Очень чистенько у нее. Смотрит еще она прям с памятничка. Глаза как живые прям. Да, они нас видят. Вот так вот. Наблюдают, помогают. Мухинов Казимир Федорович, 55-21. Сегодня воскресенье. Сейчас должны сюда приезжать люди. Пермякова Людмила Георгиевна, 40-21. Там уже вон 2 машины приехало. Наверное, хоронить кого-то будут сегодня. Подготавливают. Анциферова Анна Ивановна, 56-21, царствие вам небесное. Цветочки свежие. Красивая женщина была. Ну, теперь она на небесах. Там красивая. Байков Владимир Михайлович, 52-21. Царствие небесное. А вот эта девушка я показывал. Заброшенная могилка. Памятничек поставили, заросло все.
Стоянова Кристина Александровна. 95-го года она. 26 лет всего пожила. Ну, хоть памятничек есть, уже хорошо. Ничего страшного, трава. Чингис Эфендиев, 4721. Каткаев Виктор Михайлович, 5021. 71 год. Не видно особо его. Но здесь тоже красивая женщина. Сакун вроде. Елена Валентиновна, 7221. Ну, тоже мало пожила. Что это такое? До 50 не дожила, 49 лет всего. Иногда я, бывает, ошибаюсь в подсчетах. Говорят же, не судите строго. Вот. Бывает, смотришь, хочешь правильно сказать, а говоришь неправильно. Губская Зинаида Михайловна. Вот так бывает, оно шугает иногда. Вот. 3821. И Губский Иван Егорович, 3423. Это получается... Да, все правильно. Вот что это сейчас щелкнула бутылка сама по себе. В тот момент, когда я сказал ее имя, вот я считаю, это был знак присутствия. Скорее всего, здесь рядом, да? Царствие вам небесное, что посетили, может, говорит. Может, бутылка просто. Хотя нет, что она будет. Ну ладно, бывает такое. Но в такие моменты хорошо, что здесь не заросли. Когда заросли, оно как-то шугает более сильно. Тут, когда открытая местность, более... вы поняли. Дежурова... Подожди. Да, Дежурова Валентина Сергеевна, 4721. Я этот участок снимал, ну не весь, но снимал. Он на канале есть. Там, может, кого-то и больше отснял. Лапина Мария, 3721. Не особо видно. Вот я помню, здесь куртка была на кресте у кого-то. Вот. Савельев Александр, 5021 Аркадьевич. Ой, как чистенько. Цветы, правда, разлетелись. Сейчас я положу их аккуратненько. Оба. Вот так вот ровненько. Красюкова Галина Петровна, 3621. Все. А вот у нее убрали, да. Грицко Михаил, 21-го упокоился. Тут женщина прям с памятничка так смотрит. Ямалова Людмила, 3022. Еще бы 8 лет, и было бы 100. Собаки, конечно, гавкают жестокие. Большие. Кто их сюда выпускает? Не должны же здесь бегать собаки. А если приедет какая-нибудь бабушка сама там на автобусе?
И вот такие собаки будут. Но они вон там, метров 200 где-то. Ну ладно. Левченко Александр Николаевич, 52-21. Царствие небесное. Быков Николай, 33-21. И Быкова Тамара Михайловна, 38-23. Так вот, пожили и упокоились вместе. Он 21-го упокоился, Николай Лаврентьевич. Нифига они там. Она 23-го, через 2 года упокоилась. Теперь на небесах они вместе. Вот так вот. Так, зайду к Юлии Кудрявцевой. 72-21. Оба. Молодая упокоилась. Мало пожила. Тоже всего лишь 49 лет. Не видно отсюда. Так. Вот. Бренер Валентина, 46-21, Владимировна. Ее чистенько. Царствие небесное. А вот здесь как сделали. Красиво. Машину еще вот сделали, памятничек. Прям так. Бондаренко Иван, 36-го года, а упокоился 07-07-21. Еще было бы 07-07-27. Вообще бы прям все еще так сделано красиво. Царствие небесное. Какие-то звуки вон оттуда. Непонятно. Ну ладно. Просто что-то лопается там. (53-21) Селюков Геннадий. Что-то там прям собаки разыгрались. Вообще. Много собак разыгралось. Надо подъехать, посмотреть. А, там же кони. А, вот он. Там кони ходят. Вот они на коней. Правильно, пусть гавкают. А вот чья куртка была. Вот это вот на кресте куртка. Помню, когда увидел ее, сначала не понял, а потом понял. Написали же, да, вы комментарии, что это его любимая куртка. Не помню уже. Да, ему уже памятничек поставили. Сосновский Артем Александрович, 90-23, 43 года. Рядом Сосновский Фадей. Там парень молодой, красивый. Что-то не так вошло. Чистенько у него все. Но хоть теперь знаем, как кто покоится здесь.
Царствие небесное, Артем Александрович. Можно вот так хоть сказать теперь. Царствие пожелать небесного. Здесь маленькая девочка. Даже когда кружечка вот так валяется, она как-то и ложечку. Это ее кружечка, это ее ложечка. Вот так вот. Кочиера Ульяна Сергеевна. 19-21. Всего 3 годика. Много-много игрушечек. Нашему маленькому ангелу, вернувшемуся на небеса. Доченька, ты всегда будешь в наших сердцах. Да, аж продирает, да, до глубины души, когда ты видишь детишечек, и еще вот их не блюдечко стоят, чашечка, ложечка. Вот этот вот сок валяется, аж мне выкинуть его. Прям вот когда видишь картину вот эту, пробирает, да? Кто сейчас смотрит? Вот когда вот кушала с этих блюдечек, пила с этой чашечки, а теперь покоится на небесах. Царствие тебе небесное. Три годика. Вообще. Фотографию сделал. Покойся с миром, Ульяна. Маленькая девочка. Вот когда начинаешь. Фух. Вот теперь можно уходить. Потому что... Ну вот так, потому что... Вот так вот. Здесь уже залили, делают. Молодцы. Все, пойду. Поеду уже. А здесь сейчас подойду, вон могилка свежая. А вон машины стоят, собаки там. Много собак. А конюшки потому что. 82-24. Матюк Сергей Васильевич. Надо было ему пережить 28, да? 2028. Зеркальную дату. Ну, царствие небесное. Черненко Галина 60-24 и Ширина Лариса 28-18. Так иногда я думаю про зеркальные даты. Вот. Ну, если человек, например, родился, например, 90-го года, да, не 90-го, а там, например, 85-го, вот, да, а нет, все верно, 92-го родился, зеркальная дата это будет 2029 же получается, 2029 пережил и до 100 лет пошел. Вот здесь прям свежая могилка. 30 сентября упокоился Логвин Владимир Васильевич. Логвин Наталья Кузьминична 21-го ушла. Только похоронили. Царствие вам небесное. Покойтесь с миром. Говорят же, хотел уже уходить, а подошел к вам. Как подтащили. Царствие вам небесное. Все, теперь ухожу. Василенко Юрий, 47-21. Петрович.
Он улыбается с памятничка. Молодцы. Вот сюда пройти тоже очень чистенько. Фотография прям. Галаган Валентина Владимировна, 6221. Царствие вам небесное. Покойтесь миром. Помню, кто-то писал комментарий. Нельзя снимать фотографии, тем более глаза. Они же вас видят. Ну, это здесь тоже свежая могилка. Добрых Василий Аркадьевич, 6025. 26 июля упокоился он. Добрых Елена Бенгардовна, 6020. Получается, а он пожил еще 5 лет. Вот. Сначала супруга упокоилась, а потом супруг. Ну, мало, 65 лет пожил. Она 60. Царствие вам небесное. Ну, пойду на выход. Всех показать невозможно. А вот Салихова Анжелика Геннадьевна, показывал я ее. У нее вообще прям идеальная чистота на могилке. Вообще все ровненько. 66-го года, 20-го она упокоилась. Мало пожила, 54 года. Очень чистенько на могилке. Молодцы, прям ухаживают. Вот так должно быть. Так должны все делать. Ухаживать. А вот рядом показатель, заброшенная могилка. Пак Федор Леонидович. Так вот. Умер 21-го года. Накидали всего. Ну, не нам судить. Так, на выход. Буду заканчивать, а то сядет у меня батарейка. На холоде быстро садится. А прохладненько. Прям по пути шел, цветочки по дыму разлетелись у Ирины Васильевны. То здорово. Вот так вот. Оп. Опять и падают. Вот так положите все. Царствие вам небесное. 57-20. Вот теперь ровненько. Все вот как раз вот так цветочек к цветочку. Закрыто было. Хороший сделали. Захаренко Галина Степановна, 37-20. Зажжется в небе яркая звезда. Не умирает мама никогда. Правильные слова. Вот здесь вот покоится Азимова Оксана Владимировна, 76-20. Тоже молодая. Всегда вот интересно, да, кто вот это гнет? Вот кто гнет? Места столько много, кто вот это может гнуть? Вот что они сюда падают или что? Вот не гните, кто смотрит, если... Зачем вы это делаете? Аферов
Алферов Александр сдалека так смотрит. Значит, надо показать. Ну, все. Герасименко Андрей, спортсмен, футболист, хоккей. И Герасименко Надежда Ивановна, 46-20, а он 40-21. Сначала Надежда упокоилась, и через год, практически, да, через год, она 11-го, 12-го. Царствие небесное. Здесь как заросло. Тернавская Татьяна, 58-20. Ну, хотя это не заросло, это ерунда. 58-20 красивая была. Вот так, когда походишь, да, поснимаешь. Все в молодости были красивые. Все. Нет страшных. Все в молодости были красивые. А вот здесь вот красивая девочка. Помню, я ее показывал. Нестерова Александра Алексеевна. 97-го года, 20-го упокоилась. А рядом кто-то еще упокоился. Может, кто-то напишет, что с ней стало. У нее открыто. Царствие тебе небесное. Сделаю еще раз фотографию. Ну все, на ней и закончу сегодняшний сюжет. Будьте с миром. Ну, как мало пожила, да, всего 23 года. А рядом стерлась уже. А уже 5 лет прошло, да? Уже надо памятник ставить. Наверное, поставят. Царствие тебе небесное. Все, до нового сюжета. Сейчас съезжу, если он там, в сюжет добавлю. Ну, я про того, кто ночует там у мамы. Холодно, там -8. В машине показывает -8. Да, там холоднее -8. Оно с солнцем еще холоднее. Такое чувство, как вот... Хорошо, что ветра нет. А, да, собаки там машины с собаками приехали. Там коники ходят. Надеюсь, я в начале сюжета их вставил. Нет этих коней. А то могу и забыть. Так, вот здесь вот сейчас заеду. Проеду, посмотрю. Ну, кажется, нету. Молодец. Нету его. Я ему вчера говорил, не надо ходить, очень холодно. Он сказал, что я все равно пойду. Я сказал, не надо, замерзнешь. Вот нету его, да? Нет, нету. Ну, отлично. Все. Потом написал ему на WhatsApp. Надеюсь, ты не на погосте, потому что очень холодно, минус было, -8, -9 показывал градусник на окошке. А это холодно, знаете, да, как. А он ничего не ответил. Из-за этого я поехал, думал, поеду с утра, вдруг он здесь. Налил ему кофечино, чтоб согрелся, забрать его. И приготовил ему рассказ. Ну, он оказался молодец. Вот. Так что в первый раз, когда я его встретил, и потом, как утром я его забрал, рассказал ему много чего. Ну и вообще все это время говорил, отговаривал. Все-таки человек стал, немножко ему стало проще. Плюс ЭГФ-ку я провел. Он меня попросил скинуть это все. ЭГФ отдельно с мамой там. Я ему скинул. Он сказал, что да, это ее голос был. Ну, я тоже, да, в это не верю, что это ее мог быть голос. Это голос откуда, когда
был голос, я сам аж ошарашил, когда женский голос был. Вот. Как-то так. Но мы же не знаем, что да как. А вдруг это был ее голос? Вдруг она могла как-то сделать так, чтобы был ее голос, чтобы он прострелил. Это же не просто радио, как многие пишут, это радио. Это не радио. Почитайте в интернете, кто этот аппарат создал. Создал его Галка. Вот. У него в аварии умерла дочь. И чтобы с ней встретиться, он сказал то, что... Сейчас, секунду. Вот, умерла дочь. И он сказал, что он сделает такой аппарат, чтобы выйти с ней на связь. И вот он методов проб делал много аппаратов. Много аппаратов сейчас продает его сын. Сам Галка умер уже. Вот. И он сделал аппарат, он там на волнах 170 и на 8 шаг. Получается, как он в его описании, что он начал, поймал связь со своей дочерью.